Привет всем! И снова я готова вам почитать книжечки для ваших деток. Сегодня мы будем читать очень интересную книгу для самых маленьких. Называется она «Сказки щенка Фантика». Вот он, Фантик, и именно о нем пойдет речь в этой книге. Посмотрим, что же там. А там красочные картинки. Деревня, в которой пойдет речь в этой книге, называется Понарошкино. А первый рассказ называется «Лохматый сказочник». Есть в маленьком городке Понарошкино улица Гоголя. А на этой улице есть замечательный дом, номер 4. А замечательный он вот почему. Как-то иду я мимо этого дома, и подбегает ко мне щенок. Волнуется, лает громко, но не пугает, а зовет за собой. Приглашает в калитку войти. Понравился я ему, что ли? Послушался я и пошел за ним. Как только во двор вошли, так щенок сразу со мной заговорил, а я удивился, потому что слушал его и понимал каждое слово. Оказалось, что зовут его Фантиком, и ему очень хочется рассказать мне о том, что происходит во дворе, где он живет. А происходят здесь удивительные, сказочные истории, ведь недаром все живущие здесь говорят друг с другом на человечьем языке. И коза Люська, и кот Гаврила, и ежик Фыр, и отважный паучок. И никого это не удивляет, ни хозяйку дома, ни ее внучку Дашу. Много необыкновенных историй рассказал мне Фантик, а я решил рассказать их вам. Зеркало для ветра. Однажды во двор прилетел сильный ветер и сделал щенка Фантика лохматым. Потом притих и спросил: «Фантик, скажи мне, я тоже лохматый?» «Как я могу сказать, если я тебя не вижу?» — ответил Фантик. На улице, недалеко от дома, росла очень красивая береза с тонкими плакучими веточками. Самые нижние веточки опускались почти до земли. Ветер набросился на нее и закричал сверху: «А теперь я лохматый!» «Теперь береза лохматая, а ты злой», — ответил ветру Фантик. «А сейчас!» — крикнул ветер и налетел на яблоню. Ее ветки заходили ходуном, а на землю посыпались сбитые ветром яблоки. Из сарая выбежала коза Люська с козлятами и дружно захрумкала неожиданно свалившимся с неба счастьем. «А сейчас я лохматый, но добрый», — сам себя похвалил ветер. «Если не веришь, спроси у козы». Ветер снова подлетел к Фантику, но с другой стороны, пригладил ему шерсть и улегся рядом на траву. «Скажи, ветер, — спросил Фантик, — а почему тебе нравится быть лохматым и злым?» «Мне это совсем не нравится, но когда я такой, меня все видят, и все про меня говорят. А если я тихий и добрый, меня никто не замечает», — ответил ветер и спросил: «Фантик, где бы я мог причесаться?»
Хозяйка проходила мимо, услышала вопрос и сказала: «У меня есть большой гребень, но тебе он не подойдет. Он для Люськи и козлят. Я у них этим гребнем шерсть для пряжи вычесываю». Тут хозяйка посмотрела вокруг и воскликнула: «А вот и гребень для тебя! За борт тебя причешет! Между реечками пролетишь пару раз и гладеньким станешь». Ветер тут же на забор набросился. Тот даже заскрипел под его напором. Причесался ветер забором и снова к Фантику с вопросом: «А теперь я не лохматый?» «Наверное, нет», — сказал Фантик. «Я же тебя все равно не вижу. Ты большой и прозрачный. Тебе специальное зеркало нужно. Огромное». Подошла хитрая коза Люська и сказала: «Я знаю, где есть большое зеркало. Ты на речку слетай. Она сегодня тихая, вода как зеркало». Ветер бросился к реке, лохматя все деревья, что попадались на его пути. Но скоро вернулся обратно и стал жаловаться: «Издали вижу, вода как зеркало. Все в ней отражается: деревья, облака, солнце. Только к речке подлетаю, зеркало пропадает, а волны поднимаются. Наверное, речка меня не любит. Мне себя в таком зеркале не разглядеть. Попробую еще раз». И ветер снова помчался к реке. Фантик посмотрел на Люську и покачал головой. «Люсь, он ведь устанет, а себя так и не увидит». «А ему и не надо себя видеть», — ответила Люська. «Самое главное, чтобы мы его видели. Деревья шумят, ветер на прогулку вышел. Пыль поднялась на дороге, ветер хулиганит. Белье на веревке висит, мотается, ветер работает, сушит белье. Яблоки с яблони на землю падают, ветер меня с козлятами угостить решил. Спасибо ему». И вам спасибо, дорогие мои слушатели. Рада была для вас почитать снова. Подписывайтесь на мой канал. И давайте встретимся в следующий раз с новыми сказками про Фантика. До свидания.